Идем дальше. Это тоже аромат от Дисоу. Будь здорова, Алина. Спасибо. Сейчас пойдут помидоры, ребята. Будь здорова, спасибо. Закрытый, я типа мы в Смоленск уехали, я что-то там снимал, ну раз в месяц, будь здорова. По факту никогда такого не было. Это неосознанно. Сейчас чихну. Есть. Все. Кто-нибудь посчитал? Лилит, просто первый демон из истории. Лилия из сериала. Состояние. Завтра у меня анализ НИП. Чувствую душой, что он будет такой энергичный, заряженный, что все будет хорошо. Ангельский чих. В эти самые минуты в вашей жизни два хрупких сосуда Прикинь, мы, короче, с тобой стоим на свадьбе вслепую. 3, 4, раз, два. Хватит визжать тут, будь здорова. Спасибо. Полинки, зачем вы фамилию Полинки? Так. Ты что творишь? И сейчас, буквально недавно, у моей дочки был день рождения, неделю назад. Ой, сейчас чихать буду. Как обычно, снимаю видео и хочу чихать. Что это значит? В общем, на прошлой неделе у моей... Витамин D вот такой. На правду. Также у меня есть Animal Park PM. Я чихнула! Ты врешь. Нет, было, не накажут! Так, ты врешь. Нет, не было. А как его? А что я сделала? Не... Да, блядь, ну ладно. Не было. Пошли со мной, мне надо перец достать. Давай от перца. Не было. Ты не так чихаешь. Боже, никогда еще дрочить нос не приходилось. Во, вот это уже настоящий. Ладно, ладно, ты победила. И вот тут если очень долго давить, потом изнутри... Где же ты был? Хорошо. Где же ты был, Рус? Одну минуточку. С легким паром. I feel like I should be more festive. I have to sneeze. You're not going to your ears. Excuse me. Bless your soul. Thank you. I need some drink. Hang on.